Луганский областной отборочный тур всеукраинского фестиваля «Червона рута» прошел в Лисичанске. На сцене городского дворца культуры талант демонстрировали 20 участников со всей области. Это как сольные выступления, так и вокальные коллективы. Среди представленных номеров – музыкальные композиции и театральные постановки. Лисичанск стал центром проведения областного отборочного тура всеукраинского фестиваля «Червона рута». На сцене городского дворца культуры выступило 20 солистов и музыкальных групп со всей области. Фестиваль «Червона рута» – он наибольший в Украине, и ему уже 27 лет. Первый фестиваль был в 1989 году, еще за Радянского Союза. І в Чернівцях, і з того часу фактично став законодавцем МОД, мод в Україні в масовій музиці. Фестиваль відкрив майже 90% зірок української естради. Фестиваль некоммерческий. Участники не платят вступительные взносы. Это позволяет организаторам найти одаренных молодых исполнителей в самых отдаленных городах и селах. В этот день на сцене звучали преимущественно украинские песни. Я очень люблю украинский язык, вот и люблю украинские песни, поэтому у меня в арсенале очень много их. Но нам дали возможность исполнить, исполнить только три. На фестивале мы уже не в первый раз. Ми вже були фіналістами, ми приїжджали і в Київ. Скажи Микола, прогро. Вагання кожного дня, чи гроші повинні мішок, Чого чекати? стать победителем на фестивале непросто. Нужно соответствовать требованиям жюри. Участников просили исполнить ту или иную песню без подготовки или продолжить петь без фонограммы. Myself, to... Some... Победителями областного отборочного тура стала солистка Арина Радченко из Наобского. Барт Олег Михаличенко из Кременной и Сватовская рок-группа из Абара Тор. Они получат возможность побороться за звание победителя на всеукраинском этапе в следующем году. Анастасия Волкова, Николай Разниченко, Пудиим.